кошечка. Карамелька и Компот, а давайте-ка пойдем в темный лес. Коржик, ну там же страшно. Карамелька и Коржик, не волнуйтесь. Я знаю этот темный лес. Уже много раз побывал. В моих лапах и там ничего страшного нет. Смотрите, это же великий зеленый попугай. Ну что ж, пойдемте дальше. Что-то как-то темно и тихо стало. А я забыла уже путь дороги. Fuck you, bitch. Карамелька, ты нахрена это сделала? Да ладно, сорян. Для вас Балтику 9 куплю. Как ты ее нам купишь, если мы забыли? О, я, кажется, вспомнила дорогу. Я тоже. Тогда идем направо. Пошли. Привет, котята. Привет. О, это же ты, легендарный маскот Вилтика. Да, это я. Ну ладно, давайте, пока. Встретимся еще скоро. Пока, Чити. Увидимся. Фух, вот и вышли из леса. И ночь уже почти закончилась. Смотри, какой закат красивый. А мы думали, что домой доберемся ночью. Зато теперь точно успеем сыграть пару раундов в Майнкрафт. Привет, ребята. Ура! Ура!